Получается, какие типы транспорта? Понятно, автобус, микроавтобус, есть микроавтобус-принтер, допустим, есть микроавтобус В-класс, да, который да. более... Какие у вас? У вас все-все есть варианты? Все, от 6 до 93, вот я... Мест. вот я, допустим, хочу приехать в Берлин на Мерседесе В-класса, есть 9 который с лавками, да. а есть семиместный у каждого отдельная отдельное место. Есть такие у вас? Да, 270 евро с человека, либо 270 умножить на 7, да. на 7, это будет весь автобус. Весь автобус. Все. И то есть... Опять же, водитель заедет за нами в Киеве, заберет это каждого. Это будет как такси. Как такси, то есть заберут, ну, удобное для нас время, поедем. Да, в 11 по этому адресу заезжают. приехали. И, приехали, и я хочу по дороге остановиться там в Польше к другу, заскочить чуть-чуть на 20 минут, потом по дороге где-нибудь еще, то есть 3-4 остановочки, и можно будет договориться с человеком. Да, да, чтобы да вообще идеально. Да. То есть, если у вас ну, серьезный статус, вы не хотите ехать с животными, можете снять себе отдельный автобус, да. то есть услуги есть, то есть на любой, ну, на любые ценовую как да. как, категорию от 60 евро до, 2000. до, до бесконечности, да. да, можете сами снять лично себе автобус двухэтажный, двухэтажный на нем ехать, кайфовать, если вы ненавидите да. людей, можете просто прогуливаться, чтобы спина не затекала и так далее, ну да. будет стоить там, ну может тысяч пять, да, семь евро. Смотри куда ехать.